Рождественская елка-ангела отметила десятилетие. Цель проекта – восстановить социальную связь между матерью и ребенком, поздравить детей с Рождеством и передать подарки от их мам, находящихся в заключении, адаптировать женщин к возвращению в общество и семью, донести Евангелие до заключенных и их детей. За эти годы елка-ангел изменила жизни тысяч людей. Так, координаторы проекта из Новосибирска поделились удивительной историей о том, как талантливая девочка Кристина пела на рождественских концертах и мечтала о платье для выступлений. Благотворительный проект осуществил ее заветное желание, и не только это. Рождественская елка-ангела помогла наладить прерванную связь с мамой, вернуть ее ребенку. 12 лет девочку воспитывала бабушка. Мама находилась в местах лишения свободы, и никто не мог поверить, что женщина сможет жить свободно от наркотиков и криминала. Рождественская елка-ангела помогла свершиться чуду. Просто хочу сказать самое важное, что проект, Рождественская елка-ангела, это не просто подарок на Рождество, не просто привет от мамы, а это надежду. Мы подарили надежду, потому что с этого дня все в моей жизни изменилось. Сейчас мама дома? Мама дома. Папа дома. С папой мы общаемся, и с женой папы мы дружим. Папа, все хорошо. У меня братик, ему год через месяц будет. Но самое главное, бабушка. Да, бабушка счастлива, бабушка, все с нами, все хорошо. Мы все в Господе, и слава Богу. Самый главный результат. В проекте принимают участие тысячи осужденных по всей России. В концертном зале «Колизей» собрались служители и волонтеры рождественской елки-ангела, руководители Федеральной службы исполнения наказаний, пасторы из многих городов России. Руководитель и духовный вдохновитель рождественской елки-ангела Ян Сергеевич Волков заслуженно принимал поздравления и благодарность. В 2003 году осенью, посещая женский изолятор по приглашению тогда Вячеслава Кадыровича, который находится рядом с нами, мы проводили встречи с осужденными. И вот в один из дней мы посетили место, куда только привозили тогда осужденных женщин, размещали их в камеры, и при встрече с этими женщинами мы задали им несколько вопросов. Один из вопросов, который я задал: есть ли у вас дети? И одна женщина со слезами на глазах произнесла такую фразу: да, у меня 2 детей. И когда я спросил ее, а где они сейчас? Она, еле выговорив, сказала мне, что они сейчас в детском доме. Спросив у нее, где ее муж, я получил ответ, что она не знает, где он. И в этот момент я почувствовал, что нам нужно позаботиться о детях осужденных. Знаете, вот как что-то свыше меня коснулось. Я сказал тогда, выходя уже на улицу Дмитрию Вячеславовичу, я получил такое слово «позаботиться о детях осужденных». И вот, наверное, с этого момента мы стали задумываться, как мы можем это сделать, и родилась такая идея: на Рождество посетить детей, поздравить их с Рождеством и принести весточку от детей к родителям. Потому что мы можем что-то говорить умное, хорошее, важное этим людям, помогать им переосмыслить их жизнь, пока они находятся в местах лишения свободы. Но, наверное, если у них будет стимул, что их дети ждут, что их семья ждет, это поможет им принять больше правильных решений. Общественный телеканал ТБН России на протяжении всех этих лет поддерживает благотворительную программу. Я хочу поблагодарить вас. Мы те люди вместе с вами, которые создаем имидж нашей страны, позитивный имидж. Не мудрено, что многие люди, здесь много людей из-за рубежа даже приехали на это мероприятие, они смотрят на нашу страну через телевидение. И когда они видят то, что по РТР у нас показывают, планета, 28 убийств в день, они понимают, что в Россию страшно ехать. Когда они смотрят о рождественской елке ангела по нашим каналам, знаете, они гордятся Россией, они гордятся нашей Родиной. И вот это, наверное, самое ценное, что мы можем делать. То есть этот опыт распространяется по всему лицу земли, благодаря вам, благодаря вашей смелости, благодаря вашей вере, доверию, благодаря таким удивительным людям, и я бы назвал таких людей, как вы, подвижниками. И благодаря Яну Сергеевичу, который действительно искренний и настоящий подвижник любви, которая наносится по всему лицу земли.